Нередко на фоне приема гипотензивных препаратов, таких как энолаприл, периндаприл, каптоприл и другие ингибиторы АПФ, может возникать кашель. Это их довольно частый побочный эффект. Если такой побочный эффект у вас случился, есть альтернатива этим препаратам – это сартаны. Например, высокоселективные из этой группы азилсартан или телмисартан, олмисартан. Также есть блокаторы кальциевых каналов, например, амлодипин. Эти препараты можно использовать в качестве альтернативы для коррекции давления, если на фоне прилов вас беспокоит кашель. Но всегда лучше проконсультироваться со своим лечащим врачом о возникающих побочных эффектах и альтернативной замене терапии.